Идешь по улице, никого не трогаешь, а тут какой-то жуткий, страшный вой или другой страшный звук. Так я вам расскажу, как архитекторы и инженеры заставляют вас пугаться до усрачки. На самом деле, любое здание и любой ветер создают прекрасную звуковую волну. Так вот, если неумелые инженеры совсем забыли проектировать здание с точки зрения акустики, а это почти нигде и никогда не используется, в самом обычном дворе создается прекрасный угол, в который задувается ветер и создается ужасный шум. Так, например, произошло на мосту в Сан-Франциско, который периодически издает звуки из бездны. Но вы теперь не пугайтесь и меньше ходите по темным переулкам. Бывало такое.